Остановка метро Уралмаш. Следующая остановка Педагогический университет. Осторожно, двери закрываются. Уважаемые пассажиры, соблюдайте правила дорожного движения. Переходите дорогу только по пешеходному переходу. Помните, нарушая, вы подвергаете опасности не только свою жизнь. Педагогический университет. Следующая остановка Калининская. Осторожно, двери закрываются. Уважаемые пассажиры, пожалуйста, держитесь за поручни. Это убережет вас от падения в случае экстренного торможения троллейбуса. Уважаемые пассажиры, будьте вежливы, уступайте места инвалидам, беременным женщинам, людям пожилого возраста и пассажирам с детьми.